Всем привет, и с вами Дималбита. Сегодня мы разберем смысл, текст песни «Психеи. Бесконечный стук шагов». Так, ну здесь что-то новое случилось, да? Вредный кожи аромат. Это либо любовь, либо, возможно, это про какие-то запрещенные штуки. Резко он от чего-то отделился и на эмоции. Забери меня, моя звезда. Короче, ну здесь он себя чувствует ненужным, бесполезным. Не видит смысла в жизни, видимо. Вот. И это как какое-то, наверное, отчаяние. Потерянным себя чувствует себя непонятно, что ему делать, заблудившимся чуваком, который от чего-то оторвался, грубо говоря, до какого-то домашнего уюта, и стал одиночкой, потерянным. Окей, погнали припев. Это все-таки про какого-то человека. Какая-то ситуация еще с третьим лицом. Догадка одна, что это какая-то девушка, они с ней расстались. Все уже решено, на тормоза жать поздно. Ну, отсутствие полной энергии, и он просто тупо жмется в углу, максимально херово. Вот, но как бы он принял решение и не хочет ничего менять. Он утопает в своем горе, поглощен этой эмоцией полностью, мир чужой. Да, и вот здесь в продолжении вот этой вот одной постели, все-таки вот как раз он про девочку говорит и про мальчика. Здесь, возможно, он не понимает смысла вообще бытия, может быть даже так, что есть мальчик, есть девочка, они должны дружить, они должны общаться, в природе это у нас заложено, но непонятно, что с этими эмоциями, ему непонятно, что делать дальше. Вот он типа влюбился, вот там нашел себе девочку, она нашла себе мальчика. Ну да, вот он и говорит, бесполезная любовь. Эмоция засияла и угасла,
или она на такой степени разогналась, что стала бесконтрольной, как это часто бывает. И сердце его разбито. Как будто бы текст этой песни отдушина, возможно, или какой-то после пережитых эмоций выплеск из себя. Здесь он чувствует себя максимально одиноким, никому не нужным, не видит смысла жизни, не понимает, для чего эта любовь нужна была, не понимает, что вообще без любви делать, вообще не понимает, что вообще происходит, он в каком-то своем мире, внутри где-то себя, и что тут вообще происходит, ну, потерял, опьянен любовью, типа, но у него какой-то, это как называется, когнитивный диссонанс, когда, типа, эмоции, там, да, правое полушарие в одну сторону думает, и левое в другую, эмоции хотят, а головой он понимает то, что это вообще жесть, и у него разлад личности происходит. Вот, нифига себе, глубоко, как тут. Но это очень, честно говоря, трогает, и как он это исполняет, это супер эмоционально, супер от души, и мне кажется, это и есть настоящий артист, который может так сделать. Короче, у него супер эмоциональные качели. Он будто ослеплен вообще своими эмоциями. Тут он хочет ее убить, здесь он хочет ее благословить. Возможно, он про витамины поет от солнечных лучей. Вот. Но, в общем, что-то, что меняет твое настроение с минуса на плюс. В общем, и заканчивает он это все, собственно, тем, о чем был и весь предыдущий текст, о любви и о том, что он не может найти в ней смысла, и о том, что, видимо, он ходит и крутит землю, как в рекламе Ральф Рингер, если кто помнит, там чел такой шел, и земля, планета крутилась, типа. И вот эти вот шаги, ты ходишь, оно крутится, ты ходишь, оно крутится, и хочется понять, для чего это и как, задает себе, короче, кучу вопросов на супер какой-то там глубине размышления, философские точки у него зрения. Вот такая вот песенка. Теперь мы все знаем, я сам первый раз открыл текст, теперь мы все знаем, о чем она. Ну, по крайней мере, это мое мнение. Возможно, я что-то где-то тут и... Психея, бесконечный стук шагов и Димол Металл были с вами. Пока.